Добрый день моим подписчикам, просто зрителям, кто зашел на канал, интересуется ремонтом и отделкой. Меня зовут Леонид, кто не знает. Я делаю ремонты в городе Санкт-Петербург, в основном курортный район. Сегодня видео будет о стоимости материалов чистовых, черновых, плитки и санфаянса и мебели в ванную комнату. Средний ценник, не элит прям какой-то дорогой, средний ценник, не бюджетный, чтобы сделать нормальный красивый санузел. Значит, не будем лить воду, сразу начнем с плитки. В среднем мы берем, у нас, сейчас скажу, совмещенный санузел, ванна, туалет вместе. Общая площадь по полу 4,2 квадратных метра. Значит, начнем сразу, не затягивая, значит, с плитки. Плитка испанского производителя, довольно-таки качественная, немного изогнутая, но у нас сейчас вся такая вогнутая, скажем так. Значит, в среднем взяли мы 30 квадратных метров, пол и стены. Плитка здесь вышла, конкретно на этом объекте, 46 тысяч рублей за плитку. Далее идет у нас затирка для швов. Затирка цементная, церезитовская, 2 ведра по 2 килограмма, 800 рублей примерно. Ну так она и стоит. Дальше сразу же переходим к ванной. Ванна испанского производителя. Увидите сами какого, не буду рекламу давать. Значит, ванна 70 на 170. Цена ее доставка и ножки 33 тысячи рублей. Дальше у нас идет смеситель финской фирмы, финского производства. Такой смеситель у нас стоит в районе 8 тысяч рублей. Дальше у нас идет душевой комплект, идет стойка, идет лейка, идет шланг, мыльница в районе 3000 рублей. Далее идет раковина с супер бортами, кстати, на заметку. Очень удобная, вода не расплескивается за эти борта. Вот кто будет выбирать, обратите внимание. Раковина у нас в районе 5000 рублей. Смеситель тоже в районе 5000 рублей, тоже финский производитель. Дальше у нас икеевская тумбочка с такими доводчиками на 2 ящичка, довольно-таки глубоких, шириной 600, стоит 12 тысяч рублей. Дальше идет полотенцесушитель отечественного производства, 10 тысяч рублей, размер его 600 на 400. Далее зеркало, не поверите, это 1200 рублей просто, без всякой подсветки, но может тут быть тумба, кому как нравится, здесь просто зеркало. Дальше светильник светодиодный идет у нас двойной, 2000 рублей. Это обычный маркет строительный, любой, зайдите, все есть. Светильник тоже отечественного производителя, 1900, вентилятор, 1900 рублей. Вентилятор у нас на клавише включается и выключается. Лампа также. Вот так вот. Светильник и такой вот смеситель. Значит, дальше идем дальше. У нас далее идет инсталляция. Это мой любимый, так сказать, предмет ванной комнаты. Инсталляции всевозможные цены есть. Это Велерой & Бох. Пусть уже будет реклама, немецкая фирма, очень-таки качественно зарекомендовала на нашем рынке. Но здесь идет все отдельно, сразу говорю. Здесь идет унитаз отдельно, клавиша отдельно, крышка отдельно, сама инсталляция, каркас отдельно. Вот начнем инсталляция, которая уже зашита, она у нас 14 500. Унитаз навесной 14 тысяч. Сиденье с креплениями, с лифтом 3000 рублей. Клавиша для слива на 3 литра и на 6 литров, 2 клавиши, значит, 2 кнопки, 4500 рублей. Вот такая вот цена. Дальше идут по мелочи, идут розетки, выключатели, тут двойной выключатель выключает лампочку, выключает вентилятор. И 2 розетки под стиралку и под бритву, либо под фен. Возьмем по 250 рублей, или грандовская фирма, это 750 рублей. Далее идет скрытый люкс, сейчас я его открою попозже, фирмы Практика, 5000 рублей. Это размер, который у нас, там 300 на 900, 350 на 900. Стиральная машинка, в районе 30-ки, новая, это уже на любителя, можно и за 100 взять. Значит, ценник средний, не бюджетный, еще раз повторюсь, чтобы люди понимали. Итого у нас выходит вот без плитки, сам фаянс и мебель кухонная, ванную
мебель ванной комнаты, сам фаянс. Забыл, светильник отечественного производителя, 900 рублей, 1000, там, смотря где вы купите, в любом маркете опять-таки. Вот это все у нас получается 150 тысяч рублей. На данном объекте это выходит 150 тысяч рублей конкретно. Дальше идет плитка, 46 тысяч рублей, затирка там 47. И далее идет у нас электрика. По электрике здесь копейки, потому как проводов минимум. Ну, пусть будет просто там 4000 рублей, и то это грубо, это очень даже, но это с розетками. В целом, дальше у нас идет, если вы хотите сделать нормальную сантехнику, да, коллекторную, ну, можно и тройниковую, она тоже может быть нормальной. Значит, сейчас я так быстро покажу. Здесь скрытый люк, запил под 45, естественно. Вот. Такая вот у нас сантехника. Фаровские коллектора, фильтры, редуктора и проточный водогрей. В районе 40-50 тысяч рублей вы можете сюда готовить. Вот. Так вот он закрывается. Люк я сделал у меня не нажатием открывается, а именно на такой вот присоске. Двойная присоска такая для стекол. Правильно ее называть так. Все, здесь мы ее положили. Она у нас раз в месяц достается. Дальше еще важный момент. Здесь тоже я забыл. Сейчас. Здесь тоже у нас открывается. Я сейчас не буду, потому что нет необходимости. Вот. То есть, сейчас. То есть, вот здесь вот хорошо силикон сидит. Сейчас не могу открыть. Надо чуть-чуть постараться. Ну, вот пошел. Чуть-чуть залип внизу мешает что-то ему. Вот. То есть сейчас я уже его открою, чтобы было понятно. Вот. Вот такой вот системы сделано просто гипрок и профиль. А там вот магниты. Снимать не надо никакой шкаф, можно подлезть туда и починить. Но в этом необходимости не будет, просто для спокойствия заказчика. Сделано, чтобы он туда залазил и проверял, ничего ли там не течет. Течь там ничего не может, так как там стоит прямотоком. Там нету гофры, там идет сразу труба у нас прямая. Поэтому подтекать ничего не может. Все, и также обратно его закрыли. Это очень важный момент, его и не видно. Очень удобно. Дальше. Важный момент — потолок. Здесь не натяжной потолок, а шпаклеванный, прокинута сетка, старт, финиш, покраска. Дальше. Значит, если натяжной, значит на работе это отобразится дешевле, работа мастера. В данном случае моя. Здесь получился ценник, сейчас позже я скажу сколько. Почему? Потому что каждую плитку надо было подрезать четко под потолок. И потом еще подкрашивать, малярку проклеивать, это дополнительная все работа. Когда вы натяжной натягиваете, у вас эта работа отпадает, и временные затраты сокращаются. Не надо каждую плитку подгонять так четко. Вот в среднем работа мастера, значит, здесь выходит, если это полностью сантехника, наша электрика, сантехника, полностью подключение, навеска и кафель, в районе 100-125 тысяч рублей. Это варьируется в зависимости от площади ванны и от сложности задач. Там запилы, не запилы, 45. Дальше еще сюда же двери входят. Двери отечественного производителя, 12 тысяч рублей, комплект коробка, наличники, полотно, ручка 1000 рублей всего, очень таки красиво. Все сочетается в цвет. Все вот белое смотрится идеально, как по мне. Дизайн вообще супер. Заказчиком вместе мы это все делали. Ну, в большей степени он там все это выбирал. Итак, вот у нас выходит вот такая вот сумма. Работа 100 тысяч рублей. Сам фаянс, мебель 150 тысяч рублей. Черновые материалы, куда входит штукатурка, грунтовка, гидроизоляция, бетоноконтакт, маячки, грунтовка, да, сказал уже,
саморезы, дюбеля, гипрок, профиля для гипрока, ну для короба, да, в данном случае здесь не экран, можно экран поставить. То есть еще 25 тысяч рублей. И плюс доставку, считайте сюда доставки. Вам будет ванну отдельно везти, вам будут черновые материалы, клей для плитки, штукатурку отдельной машиной везти, отдельно ванна, отдельно та же стиральная машина, отдельно, скорее всего, унитаз могут с раковиной, если вы в одном месте, да, купите. 3 доставки минимум. Минимум 3 доставки по 1500 рублей без заноса и подъема. Если это занос и подъем, то это грубо можете 10 тысяч добавлять. Дальше, это новостройка. Если это старый фонд, считайте сюда демонтаж и вывоз мусора. Демонтаж старой плитки, неважно чего, смотря тоже минимум 12 тысяч рублей вам выйдет. Ну и либо вы ночью можете скидывать мешки мусора втихаря, тогда будет бесплатный вывоз сами. И в общем выходит такой санузел на сегодня в новостройке с работой мастера, со всеми материалами, черновыми, чистовыми, мебелью и с мясаками 400 тысяч рублей. Вот для этого цель моего видео была, чтобы человек был готов для моих заказчиков будущих, для бывших, для просто люди, кто смотрит. Потому что всевозможные разные варианты есть ремонтов и цены везде разные. И кто-то кричит, я там за 60 тысяч делаю санузел. Я просто смотрю тоже YouTube периодически, решил снять это видео информативное, я думаю, будет полезно. Можно, да, можно сэкономить, сразу скажу, можно сэкономить на инсталляции, на унитазе, на ванной. Ванну можно взять не за 33 тысячи рублей, а хорошую можно новокузнецкого производителя, допустим, взять чугунную ванну за 20 тысяч у них ванна такого же размера. Хоп, и 13 тысяч сэкономили. На инсталляции есть фирма Гроя, у них сейчас акция в комплекте 18 тысяч рублей, туда входит инсталляция, унитаз, клавиша и крышка, все за 18 тысяч. А здесь только у нас сам унитаз 14 или 14 500. И так на все, можно сэкономить на плитке, эта плитка не дешевая тоже. То есть здесь сегмент, еще раз повторюсь, не бюджетный. Это, как скажем, не элит, но это комфортный такой, комфорт-класс, хороший, качественный ремонт, красивый для среднего класса, который, как говорится, уходит из России. Вот такая вот ценовая политика. Готовьтесь на 400 тысяч рублей, если это нормальное, хорошее качество. И все, чтобы вам было красиво и вы были довольны. Поставьте лайк, кому понравилось видео, кому было полезно, подпишитесь на канал. Мы будем дальше снимать. Дальше будем работы наши снимать. Следующее видео будет с другого объекта, который сейчас мы заканчиваем. Там будет душевая стойка фирмы Гроя за 40 тысяч, чуть-чуть другая ценовая политика. Плитка будет, укладку я там производил не по, здесь вот по вертикали, кстати, что довольно-таки редко у меня. В основном по горизонтали у меня заказчики. Здесь по вертикали. Посмотрите обязательно видео. Также, кому интересно какие-то там другие работы, можете заходить на мой канал, там много видео полезного. В общем, спасибо всем, кто смотрел, думаю, был полезен. До свидания.